Братец лес и сестрица вода, где найти мне для вас утешенье, когда осенью встанет звезда и ветра запоют в отдаленье. Не печальтесь, и в осени есть золотые сияния и радость, и какая-то звонкая весть, и последняя горькая сладость. Братец солнце, сестрица луна, пусть зима погодит, не ложится, пока жизнь еще света полна, пока кровь еще так солона, и в душе еще тайна слышна, пусть сияние лета продлится.